Малютка. Так сказать, чисто сфоткаться и домой. Так. Теперь отпускаем. Доброго времени суток всем, кто меня смотрит. Вот, несмотря на погоду, не знаю, как слышно, не слышно, но вообще-то у нас штормовое предупреждение, и ветер такой порядка 10 метров в секунду с порывами до 14. 2 градуса тепла. Ночью был дождь и снег был. В общем, как бы тут веселая погода. Но есть пару часов времени и решил тут не лежать на диване, а пройтись вдоль речки. Ну вот, причем это уже третья поклевка. Первая такая вот очень невнятная, не уверен, что даже поклевка. Вторая уже такой вот ударчик был. Ну и третья вот. Так что, как бы даже в штормовое предупреждение ураганный ветер иногда клюет. Кстати, замечал, что уже даже не иногда. Ну, то есть это не первый раз, когда по плохой погоде, ну, я имею в виду плохой, не просто там пасмурно, а такое штормовое предупреждение, что такие вот чудеса случаются. Ну, я в смысле по поклевкам. Сегодня воскресенье, 24 ноября. Зима уже через недельку будет. Ну и хожу-брожу по речке. Ладно, очередное место. Там, по-моему, соседние еще есть. Сейчас немножко прокидаем, вернемся туда. Вернемся с другими приманками. Я вот, получается, каждые 2 места меняю приманку. Ну, проверяю, на что ловится. Ладно, к месту подошли. Давайте прокидаем. Ну и продолжим. Так. Ветер сильный. Видите, по реке несет траву. Утки. Сейчас покажу. Не покажу, улетели. Покажу траву. То есть вот вон кусты несет по реке травы. Ветром ее сдувает. Вон там целая острова камышей. В общем, погодка такая себе. Но, повторюсь, если оно клюет, то оно клюет. Воды в реке мало. Ну, с водохранилища практически не поступает. И вот посреди реки застроят такие кусты. Это не поклевка, это трава. Ну, по крайней мере, похоже было, да. Вот. Сегодня, хотя я взял второе удилище с воблерами, но в связи с таким шквальным ветром решил его даже не доставать. Ну, дабы, если застрянет воблер, не оставлять его в камышах где-то в траве. Вот такой шут. Ударчик был.
Двигаемся в обратную сторону, на глубину. Так, сейчас на ту приманку, на которую поймал, еще прокидаю по старым местам. Ну, в смысле, уже пройденным сегодня. По-быстрому так, буквально по паре забросов на каждом месте. Давай. Еще один шнурок. Ну, это как раз в том месте, где уже клевал. Поэтому, возможно, он уже сегодня был голоден. Так, так. Отпускаем. Мелочь. Мелочь. Приятно. Поклевочки дерзкие, хорошие. Ну и удилище легенькое. Сегодня использую вот свой фаворит Professional. Сколько он там? 3.12. Чисто, ну, он у меня чисто под силикон. Брал его для того, чтобы еще и джиговать на море. Ну, на море появилось другое удилище, а это периодически продаю, пробую. Ну, удилище хорошее, как бы задешево продавать жалко, поэтому никто не покупает. Ну, а так вот использую на реке для ловли силиконом. Очень классно и хорошо ловит. Чувствительная, хорошая. Рыбка чувствуется, сопротивляется. Приятно. На него, кстати, трешку свою вытащил. Ладно, продолжаем дальше. Сейчас еще пару забросов в ту сторону. Ну и как бы и пойдем дальше. Так. Прокинем вдоль берега. Еще этого. Ну и двинемся дальше. Посмотрим. Показалось, что поклевка. Ну и к тому, что посмотрим, если водоросли. Вот это точно была поклевка. Вот это точно была поклевка. Так, ладно. Сейчас там пару мест прокинем с той стороны. И потом уже по этому берегу пойдем дальше.
птичка гналась. И вот уже под самым берегом меня, наверное, увидела. Небольшая, такая же, как отпустил. И еще раз выходила. Так, а ну попробую поменять приманку. Может быть соблазнится. Так. Ставлю этого, которого уже мелкие клевали. Не хочет. Да, грязь, конечно. Ну, как бы знал, куда ехала. Трава. Трава. О, а вот это вот ударчик был. Такой трун. Трава. Трава, да. Вот, кстати, трава, видите, это с полей, со степи нагнала всякого мусора. И вот это вот оно там застряет все так. Надо выбираться отсюда. Так. Попробуем здесь с того. Бляха-муха. Да, с таким ветром особо и не попробуешь. Да хотел вот с того заливчика. Ветер боковой. Ветер боковой, сейчас его снесет. Ладно, попробуем как-то закинуть.
поставить потяжелее. Не добросил. Так, ладно, пробросаем изиком. И потом уже в этом туда вот в уголок попробуем закинуть. Ах ты! Сошла. Сошла. Блин. Небольшая. Ну, сошла. Еще раз туда. И пойдем дальше. Все здесь. Так, ну что ж, место нам принесло парочку поклевок, но рыбы нет. Двигаемся дальше. Трава. Трава мала. А это удар был. Прям четкий, хороший. Так, чуть-чуть пройдемся, еще тут парочки мест. И будем заканчивать, потому что, несмотря на то, что хорошо одет и в принципе не замерз, 2 градуса тепла, ветер, но не замерз. Но как бы ветер раздувается, и как бы немножко не та погода, чтобы просто долго ходить и что-то искать. Ну хотя уже, наверное, сколько сейчас времени? Ну, уже 2 часа, как я здесь. Даже немножко больше. Есть. Еще одна малявка. Так, отпускаем.
Отпускаем. Так, ну, место нам принесло щучку мелкую. Двигаемся дальше. Так, еще пару мест и заканчиваем. Shift где-то попал. Так, ну все. Сейчас вернусь к велосипеду. Там, наверное, еще на том месте прокидают этой приманкой, потом не кидал. И будет на сегодня совсем все. Так, что ж, закончена на сегодня рыбалка. Несмотря, как уже только что говорил, несмотря на погоду, рыбка сегодня была довольно отзывчивая. Правда, ну вот по тем поклевкам, скажем так, и по тем рыбам, которые пойманы, отзывчивая рыба была у нас сегодня маленькой. То есть, как, ну, видели, щучку вытаскивал маленькую, поймано сколько там, 3, по-моему, да, и плюс с десяток поклевок было, ну, из них, скажем так, примерно половину можно четко было определить, что это мелкая щука, то есть две такие, ну, хорошие ударчики были, ну, это могла быть и мелкая щука. Ну, я к тому, что два ударчика таких хороших, мощных было, ну, далеко не факт, что это было крупная. Тем не менее, рыба поймана, рыба замечательная, ну, я в смысле удовольствие доставила. Ну, блин, понравилось. Такая погода, ветрюган дует, ночью снег был, дождь был, и вот тут щуки клюют, причем не одна поклевка там на рыбалку, не две, а, ну, наверное, с десяток было поклевок. Клевала на резину разную, ну, на тушу поймана, это вот такой фет, не знаю, как этот цвет называется, то есть сверху такой фиолетово-синяя часть, а снизу оранжевая, и вот такой вот Easy Shiner, черный верх такой, может быть темно-темно-синий, ну, по-моему, черный, и такое розовенькое брюшко. Ну и на этом все. Сейчас вот доупаковываю удилища, еду домой. Хороший день на рыбалке. Как клевала мелочь, но было приятно. Хорошо, весело, задорно клевала, не раз клевала. Такие рыбалки, да. Такие рыбалки даже по теплому времени не всегда бывают. А по щуке так тем более. Она у нас дама капризная. Ну, не знаю, как в других наших краях. Капризничает в этом году особенно сильно. И именно щучьих рыбалок прям мало могу вспомнить. Ну, когда приехал, когда клевала больше десятка поклевок, ну, вот где-то на 3 километра реки. Каких 3? Тут даже, наверное, это 3 я с два берега считаю. Ну, вот считайте, по 1,5 километра. Вот на 1,5 километра, ну, больше десятка поклевок.
Было весело и интересно. Мне понравилось. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну и встретимся на водоемах. Скоро зима, конечно. Ну, встретимся.